Здравствуйте, друзья. Мое имя пастор Санде Аделажа. И эта запись я делаю для Макса Даймонда. И, кто я такой? По-моему, в Украине уже не секрет, кто такой пастор Санде. Пастор Санде, прежде всего, я себя называю служитель Бога или раб Божий. Пастор в церкви, посольство Божие. Человек, который делает все, чтобы принести изменения в общество Украины. Ну что такое лидерство? Для меня лидерство обозначает влияние. Тот, который лидирует, тот, который ведет других за собой, это и есть лидер. Лидерство – это когда человек способен вести других за собой благодаря его качествам, либо то добрые дела, которые он делает для других, либо благодаря тому, что он смог мотивировать людей. То есть влияние на других людей, это то, что позволяет за ним идти, за лидером идти. Что делать, чтобы за нами шли люди? Во-первых, надо быть заинтересованы в жизни других людей. Нужно быть заинтересованы в их проблемах. А потом нужно решать эти проблемы. Нужно искренне любить людей, чтобы брать их ответственность, их проблемы на себя. И, конечно, нужно также наставлять людей, вдохновлять, наставлять людей, заставлять людей верить в себя. И когда мы это делаем, за нами начинают идти людей. Кому вы помогаете, тот становится вашим последователем. Лидера нужно расти в себе прежде всего путем самообразования. Самообразование – это самый лучший способ, как расти в себе лидера. Нужно постоянно заниматься, работать над собой, вкладывать в себе учение, знания, постоянно искать новые способности, навыки, которые ты раньше не знал. И, конечно, постоянно искать пути и способы решать проблемы других людей, проблемы общества, в котором мы живем. Вот эти навыки и способности решать и давать ответы на вопросы других людей и на вопросы общества. И есть тайна взращивания себя лидера. Основная ошибка начинающих лидеров это в том, что зачастую они пытаются выдавать все то, что они знают, и учить, только учить других людей, не выслушивая их. Это большая ошибка. То есть надо, наоборот, больше заинтересован не в том, чтобы говорить твое знание, а в том, чтобы почувствовать и выслушать боли других людей, и почувствовать и выслушать их проблемы, их беды, и чтобы потом понять, как в конце концов им помочь. Это основная проблема лидера. Вторая проблема это то, что начинающие лидеры порой хотят за один день достичь всего. То, что нужно было добиваться многими годами. То есть спешать и иногда бегут впереди паровоза. Вот это тоже может быть большая проблема. И еще одна проблема в том, что зачастую не хватает подготовки у молодых лидеров. Они не работают над собой. Но чтобы за нами шли, надо, чтобы мы очень качественно трудились над собой. Но начинать вести с собой людей в короткие сроки, это зависит от самого лидера. Это зависит от того, насколько быстро и насколько глубоко он над собой работает. Если лидер работает над собой, тогда, чтобы и он качественно подготовлен, тогда, чтобы люди уже за ним шли, ему просто надо искренне уже полюбить людей. И искренне интересоваться их проблемами, заботой, и искренне идти им на помощь. И, конечно, не сдаваться. Потому что, когда мы начинаем помогать людям, они зачастую неблагодарны. И очень важно, чтобы в это время не сдаваться, а продолжать все-таки делать добро. И тогда обязательно люди будут благодарны. И эти благодарные люди станут учениками нашими. Нужно быть лидером, потому что люди не всегда знают, что делать в жизни. Очень много людей просто ходят, и они не имеют конкретные планы, не имеют конкретные цели, не ставят конкретные задачи перед собой. Вот, поэтому нужны лидеры, которые будут вести их за собой, которые будут давать им направление, которые будут помогать им определяться в жизни, и которые будут соединять их
ich nie основными предназначениями, ради которых Бог создали. Ну что ж, какие советы можно дать начинающим лидерам? Это, во-первых, чтобы они поискали людей, которые уже в чем-то состоялись, чтобы они поискали людей, которые уже в чем-то успешны. И если вы имеете людей, которые успешны, учитесь у них, учите те принципы, которые привели к этому успеху, и поищите способы, как вы можете стать такими также, чтобы учиться и работать над собой, чтобы платить цену, чтобы стать такими же, как вот эти люди, которые, у кого вы учитесь. И это во-первых. Во-вторых, не смотрите на людей просто как на очередную серую массу. Очень важно, чтобы мы видели людей как Божье творение, как образ Бога, и чтобы мы начали видеть и воспринимать других людей как люди по образу Бога, любить их и заботиться о них, как будто сам Иисус перед нами стоит. Так что если мы будем это делать, намного нам будет стать лидерами. Главный секрет лидерства пастора Сандея – это любить Бога и любить людей. У меня всего лишь один девиз, но любить Бога сумасшедший, то есть на 100%, и любить также людей. То есть, если у вас это будет, все будет в порядке.